Здравствуйте. О, патриот. Здравствуйте. А где Волга и холодильник с Волгой? Запомнили меня, да? Конечно, конечно. Как же вас забыть? Ну, я всех запоминаю. Вот такая у меня да, доля. Все все, пере, все теперь переключают меня. Ну да, без Волги неинтересно. Что ж, там хоть какая-то у вас фишечка была. То вы наверное о чем-то поговорить хотите? Да ради бога давай. Давайте. О чем желаете? Давайте да, так. Что, Украину или Россию поддерживаете в этой войне? В смысле, как я могу Россию не поддерживать? Ты что? Что, поддерживаете Россию? А что вам Украина сделала? Конечно. Чем украинцы вам Что сделали? Украинцы, украинцы мне ничего не сделали, а ваше фашистское правительство и. О, что правительство не нелеги, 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 Нелегитимный президент. Да, да. Что вою... он сделал? Воюют. Расскажите, это, что, что сделал? сделал. Ну, что он сделал ну, вам? Вот. мне, мне он ничего не сделал. А кому? А для кому России, сделал? очень для России, для нашего государства очень многое вы нас. Что именно, На расскажите. Могу, Давайте да. по списку. Давайте по списку. Вы обещали. Ты читал Будапешки меморандум? Да, читал. Ну, вот так, вот, а вот тут прямо в прямом эфире а раз так десять. Сразу. 10. сразу, сразу сразу побежал б, в НАТО, да, в 90-х годах. Там про, там про НАТО ничего не сказано. Будапешкам не сказано. Не зачем сказано. вы побежали в НАТО? В НАТО побежали. Зачем вы развивали в своей стране Россию? Зачем, зачем? вы побежали в НАТО? Вы в 2002 году с... не... открыли... Э... Ничего. Открыли, как это сказать... На постоянной основе сотрудничество, которое имело название Совет Россия-НАТО. Совет Россия-НАТО. Сотрудничали еще. с НАТО. Еще. Строили, еще. Аэропорт, строили еще. аэропорт для пересылки грузов НАТО в Афганистан в... знаете где? Ладно. В Ульяновске. В Ульяновске база НАТО. Наоборот, наоборот, оттуда вывозили, а не Не туда. вывозили. Напишите, вывозили. база НАТО в Ульяновске. Нету база нету НАТО такой. в Ульяновске. Открываем, смотрите, я такой. вам даже покажу, чтобы Нету вы понимали, да смотрите, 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 смотрите. Ой, да твоя Википедия мне не нужна, не так, надо мне. Это только время терять. Ты дальше мне расскажи. Ты вот за Смотрите, смотрите, Хотя... смотрите, вот ты... ваши, же... смотрите, дедушке э, дедушки не нравится. он постарше вас. Давайте я вам увеличу. Смотрите, дедушка вышел на протест. Не отдадим Ульяновск врагу, врагам. Почему? Потому что, смотрите, потому что у нас почему-то э, решили создать аэропорт для пересылки грузов. Вот и все. Здорово. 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 Как твои дела? Война идет. Война идет. А твои? А да. твои. Лучше всех? А ты откуда? ты Вижу флажок, России, флажок России, просто. России просто. Ну, я с России. И у тебя все, все хорошо. все хорошо. Да. Прикольно. Прикольно. А что у меня будет по Не знаю, может твоя ну, страна, воюет. страна воюет. Полмиллиона людей. Миллиона-полтора пострадала Но, экономика, так, да, это скажем касается. так. А тебя никак, а это, тебя не волнует, никак понял. это не волнует, понял? Ну, не, смотри, ну, как сказать тебе? Ах, если моя страна что-то делает, моя власть, да? Меня это как касается? Слово «моя» там, Слово было. Моя там было, помнишь? Ну, «моя» да, это принадлежность да. к тебе. Вот и все, прямая связь, это твоя власть. Или ты, смотри, ее, по, ты ее подданный, или ты, смотри, или тот, кто избирал эту власть и делегировал ей свои полномочия, или ты просто подданный раб, который выполняет то, что тебе говорит власть. И в первом и во втором варианте, скажем, все равно ты не отделим, да, все равно как бы ответственность твоя. Не, я понимаю. Хорошо, можно задать вопрос, сколько тебе лет? 35. 35. 35, смотри. Мне 22 стукает. А -а я при Путине живу всю жизнь. Смотри, да? Ну вот, как ты, как вы его не любите, то же самое, да? Смотри. Когда мне было 14, он уже был у власти. Когда мне было 18, он у власти. То есть я не мог его выбирать. Правильно? Правильно. Я не сказал, что я поддерживаю то, что он сейчас происходит, но поддерживаю, чтобы убрать в Украине. Видишь, как? Да, ты не поддерживаешь, но поддерживаешь. Вот что я услышал. Нет, я не поддерживаю, я не поддерживаю миногажа, но не поддерживаю то, чтобы в Украине был фашизм. Вот это вот я не в поддерживаю. Да, mm. со стороны русских Со стороны русских <связывающих> Он все то, то, то <связывающих> сказал ну, вы же Русские И так далее Когда я вас сегодня Называл нас... Ну не ты конкретно А твои Родственники, друзья и так далее Стукнуло тебе 22 Школу ты закончил? <звязывающих> Конечно, давным-давно Может даже какой-то университет? Может быть и да. Что такое фашизм? Фаш... Да, определение. Я... Фашизм? Ну да, тот то термин, которым ты только это шо... то, что, это то, что окрестил вас, целую это нацию. Это то, что у вас происходит Что так... происходит, происходит у нас в стране? Вы русских людей не любите. В чем Вы это проявляется? Любите. Вы их всю жизнь называете мусульманами и так далее. Вы всячески оскорбляете, подавляете все то, что было. Это расскажи как, была... расскажи, расскажи как. как. Расскажи как. Вы снесли памятник, вы запретили русский язык, вы принижаете, унижаете. Ну ты сейчас балаболишь. Ты, ты сейчас балаболишь. Где запрещен Но язык? Вы этого не делаете? Вы хотите Нет. Сказать? Нет. У вас в стране разрешен русский язык? Да. Да. А Зеленский думает по-другому что-то. Нет, это а ты ни одной книги не прочитал, ни одной нормальной статьи не прочитал, и ты просто с телевизора мне рассказываешь. Нету в Украине запрета русского языка. Вот просто э, офигей и удивись, и слови шок, что в Украине нет запрета русского языка. В Украине не хотят делать второй государственный. А как книга относится к русскому языку? Можно узнать? Нет, к тому что ты пробитый бар извини, конечно, это без оскорблений, но ты молодой парень, а рассуждаешь просто как старый э, дед беззубый в растянутой майке. Ты на, только что рассказывал, что мы фашисты, не зная слова, не зная смысла слова фашист. Ты мне рассказывал, что в нас заборонена российская мова. Чем она заборонена? Где она заборонена? Яким чином она заборонена? Добрый, друзья, едем дали. Так, Привет. а куда это вы? Здравствуйте. Здравствуйте. О чем общаетесь? Это а, да такое, жизни, а нас кажется... Прикольно у вас футболка, это что-то японское? Чингисхан. А, Чингисхан, вообще кайф. Ну. Прикольно выглядит. А ты, а ты откуда? У тебя прикольный фон такой, э, желто-синий. Да, я из места Киев, Украина. А, ты столичный парень, да? Да. А я, короче, из то луганск О, слухай, так же давай не будемо. А, бывшая Украина. Ну конечно. Вот. Ну я а, хотел, так... я же, понимаешь, я для проформы вот как полицейский американский я должен тебе зачитать твои права, да там. You under arrest и там можете хранить молчание все, что будет сказано. Вот и я должен. Я понимаю, что ты светишь лицо в рулетке. Или ты, опять же, Манкурт, или ты российский вот этот вот мимикрит, который притворяется украинцам. Но я должен, конечно, что ты ждешь Украину, но ты сказал, что бывшая, значит не ждешь. Класс. Расскажи, что тебе сделала Украина, что ты ее предал и обиделся на нее. Она 80% моего города приехала в 2014 году на танках. Ага. Серьезно? А знаешь почему? Вот сейчас вот смотри, такая... Не-не-не, подожди, на танках? Давай посмотрим, Потому давай посмотрим. мы не захотели в Европу, Донбасс не захотел в Европу. Ага, Донбасс... ты, а что ты ты за Янека тогда голосовал? Что ты за Янека голосовал? Потому что он, блядь, мужик с Донбассом. Он говорил, что будет продолжать евроинтеграцию, ты что, вообще, а, а этот... Может быть, продолжал бы как-то это адекватно, блядь, а не вот так вот, как это, на хуй его знает. Okay, Смотри, он бы продолжал бы, как бы адекватно, но оно как бы нахуй его знает. Что? Вот. Что с этого можно понять, чувак? Смотри, давай восстановим. Чувак, обрезанный ты. Ну. Ладно. А, а, а что тогда неправильно я сказал? Ну, ты неправильно все сказал. Ну, чувак, в футболке с Чингисханом. Все правильно. Смотри, давай восстановим хронологию событий. А ты, да. знаешь, а ты знаешь, что давай, давай. давай, смотри, 21 февраля 2014 года Янукович покинул Киев. А уже 5 апреля, 5-6, да до этого даже в марте. Ну, давай возьмем 6 апреля Донецк, Луганск захватывают администрация СБУ и поднимают российские флаги. К этому нет, мы вернемся, нет, нет. к этому. В смысле, я тебе нет, видео нет, сейчас это покажу. Вам по телевизору, говорят, ты. Прикол тянешь с меня. Я там был с самого начала. Поднимали, не поднимали флаги? Нет. Е... Все, смотри, не вопрос. Телевизионная пропаганда. А референдум 11 мая был? Э, по поводу присоединиться к России? Отсоединиться от Украины. Был. Был. Э, под... Нам не понравилась политика страны. Вот, смотри, 20... смотри 21 февраля. 21 февраля. И 11 мая. Где тебя ущемляли в этот момент? Где ты ощутил ущемление? Где какие-то да менялись жил, на Украину? Меня а, я бы так бы и дальше бы, жил бы. Ты ж ты, ты, ты. Смотри, что с тобой? Я тебе только что нарисовал диапазон. 21 февраля, 11 мая. Я жил до этого, не до этого, в этом промежутке, что Украина тебе сделала. Туре, ты всегда Что Украина тебе сделала до 11 мая? 11 мая. Вы не голосовали за там, например, за попытку самоуправления или дополнительного тура выборов. Вы тупо сразу хотели отделиться от Украины. Что такого страшного? Украина тебе сделала в этот промежуток временной 21 февраля, 11 мая. Да я бухал в этот момент, я не помню. Вот и все. Кто ты? Я... Обычная мразь, которая за все это. Ты голоса ты лишен, правый голоса лишен. Вот и ответ, вот и ответ. Нас ущемляли, нас ущемляли. Ты по жизни ущемленный. Ты предатель и мразь, твоя роль в этой жизни предатель. Т ты записан навсегда, предатель. Я тебя не слушаю, я тебя не слушаю, я от тебя получил все, что хотел. Вот ты признался, я бухал, я ничего не знал. Так какого черта ты тогда мразь? на референдуме даже не зная почему и для чего голосовал за этот терроризм и сепаратизм и и что а, мы... смотрите друзья классический вариант Пос, когда ты послал нельзя дальше разговаривать это означает что ты со мной идешь туда куда ты меня послал смотри пошел в, ж... в ПМ и все и даже в пусам. Здравствуйте. О чем общаетесь сегодня? Да, обо всем. Давайте Володь. слушаю ваш вопрос, тему, поддержу вас. Откуда вы будете? Мисто Киев, Украина. А вы? М -м -м. Город Толеть, Россия. Можем о войне поговорить. Вы из России, нет, я из не Украины. Нет. Почему? М -м -м. Да потому что это сейчас заведет в тупик. Почему? Ну, же, если наши... Смотрите, если вы ну, поддерживаете. Если... Ну, конечно, поддерживаю. Я свои всегда в свою сторону буду поддерживать. Ага, ну вот, расскажите, даже, почему даже, зачем? Даже, даже если она будет виновата или еще что-то, я всегда свою буду сторону поддерживать. А, тогда у, у меня миллиметр мель... Все, тогда у меня вот так вот целый список вопросов отпадает. Я, в принципе, об этом и разговариваю. На основе, на основе какого принципа россияне это поддерживают? Я часто слышу, что вот я просто россиянин, Россия. Даже если преступление, я буду поддерживать. Я не знаю, что вам это, на это сказать. Это, это, это моя страна, и я всегда ее буду поддерживать. Я понимаю, но вы понимаете, что это лицемерие и противоречие. Так как в подобной ситуации, э, где вы будете уже участником, вы будете жертвой, например, вам такой подход крайне не понравится нравится, потому что если завтра вас избут пять человек, а судья скажет, нет, это ты мои друзья, я за прям... них я за них вписываюсь, нет, плевать правые они при, или нет. Ты, ты, ты пример такой говоришь, который, ну вообще сюда не подходит. Нам понимаешь, нам не о чем тогда говорить, если ты просто топишь да. за Россию, потому что ты русский, да, ну, прям, ты не, блять, ты ты ну ты же не ты же не перестанешь, ну ты же не перестанешь быть нет, русским. Нет. Так конечно, а в чем нет. тогда дискуссия? Ты просто а за а это ответишь ты... и все. А почему а... ты вот Я отвечу да. всегда? Могу да, сейчас да. ответить. Я русский. Нет, ты ответишь за убийство украинцев. А у тебя у тебя в паспорте написано то, что ты украинец или азербайджанец, или узбек, или таджикистанец? У тебя прям в паспорте прям национальность написано Смотри, гораздо важнее частью какой нации ты являешься. Нет, твое этническое, этническое смотри, происхождение смотри. роли не Мне играет. У тебя... Нет, у тебя в паспорте что написано? Какой ты нация? Таджикистанец. Отлично. Вижу. Как приятно. Но я часть на украинской нации. Я живу а культурной я... парадигмой Украины. Какая разница, что ну, то, что я, например, а таджикистанец? А я казах. Ну, вот ну, поэтому бля... понимаешь? Да. Вот я же тебе это показал, и, какая я... разница, что у тебя написано. Зачем ты уводишь в эту сторону? Ну и поэтому и люблю прям Россию. Моя вот, поддержка. Ты, любишь, ты вот, ты вот, смотри, ты любишь свою страну и ты будешь ее защищать. Косметиаж. И я также сделал. Смотри, я люблю свою понимаешь, страну, как по... любит поэт. По... Поэтому мы и боремся. Нет, Поэтому я... мы и защищаем. Смотри, друг друга. я люблю свою страну, как мать любит ребенка. Я за нее, я для нее, я ее защищаю. Но если ребенок поступает, если ребенок делает так, за что надо ребенку дать пожизненно, то надо дать пожизненно. Если у тебя ребенок утром просит на завтрак, ну, если утром ребенок просит на завтрак торт, не надо ему давать, если просит ребенок. То есть любить ребенка и любить страну это не значит э, глотать все, что как бы этот ребенок делает, понимаешь? Если твоя страна начинает, скажем так, совершать деструктив, борись с деструктивом ради же своей страны. Не возьми, уедь, брось, скажи: все, я теперь не русский, я испанец. А за, оставайся россиянином в России и борись за Россию. Ну вот так. Это... Так бороться за Россию это сейчас бороться с Путиным, пойми правильно, а не с украинцами. Нет, нет, ни в коем случае. А откуда ты знаешь, нет. Ты поддерживаешь Россию просто по признаку российскости. А, че, а ты уже тут у тебя аргументация появилась какая-то, или что? А, Конечно, вот так вот, давай, давай, расскажи, за что ты его поддерживаешь? За какие действия? За все, которые он сделал. На основе чего ты поддерживаешь? Хотя бы то, что вам пи***л. Что я хорошего, что он... Чувак, ну, ну, что ты мелешь? Ну, что хорошего, что шо... убирает людей, е***ть сотни тысяч? Что ты мелешь вообще? Дали пи***й. Ты что, при***к или что? Ехут сотни тысяч, ты говоришь, дали пи***й. За что дали? За что ты не ненавидишь украинцев? Почему ты радуешься, что у них столько людей, столько городов? Почему вот ты радуешься? Ты сейчас заикнулся. Нет, ты заикнулся. Что Почему по ты радуешься у украинцев? Скажи мне. Я не радуюсь. Вы... Почему ты поддерживаешь свою власть в у... украинцев? Ну а что а вы здесь? Это много есть видео покажи сюда. покажи хоть одно видео давай так для начала мы просто сейчас покажем щас... кроме того что ты маст, ты еще и балабол ну, ты же балабол и... Смотри, Смотри вот у ты... меня есть телефончик, и я сейчас тебе помогаю. Не получится рассказать, что ты на телефоне, поэтому не сможешь найти. Я под твою диктовку пишу сейчас то, что ты мне говоришь, в строку поиска. Мы находим это видео. Я показываю тебе, показываю зрителю. И мы действительно смотрим, как украинцы зигуют. Если этого не будет, тебе на погоны, кроме того, что ты мать падает еще то, что ты балабол. Давай. Говори, говори, что писать. Смотри, я тебя сейчас не слышу. Балабольство мне не интересно. Я тебя сейчас не слышу. Давай, говори, что писать. у меня в натуре рвануло, бы. Конечно. Конечно, Чуму? конечно, друзья, чумак Станислав, рване у будь кого просто. Выведемо на чистую воду будь яку мрлоту. Мр... Это ты, кстати, если что, чтобы ты понял, что я тебе сейчас. Смотри, Че? Называй название видео, поехали. Говори нормально название видео. Называй, говори ну, название украина, видео. Украина. Давай. Украина. Зиет. Смотри, проверь, правильно нет, написал. Ты хуй, хуй правильно и написал. Ты нормально, правильно написал просто. или нет? Правильно нормально, написал. Напиши. Украина. З... Ну проверь, я правильно и... написал. Ну давай. Поиск. блядь, Поиск. Ключай, блядь, поиск, да. поиск. Пум. Что дальше открывать? Видео. <реку> видео? Видео, <реку> видео. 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 открыли. Открыл видео. Да вон там. Да, какое? Говори, какое? Какое? <реку> Говори, какое? <реку> какое <реку> у нас таких какое видосов, видео? Говори. Мне мне плевать, что у тебя. Говори, какое видео. Какое, какое? Какое? Говори, какое открывать. Сам, блядь. Нет, ты, ты за свой базар вывозишь. Говори, что? Вывозишь это ты. Смотри, ты ну. сейчас начинаешь. Смотри, ты, ты, кроме того, что ты м... сидешь в историю балаболом. Давай еще раз. Давай шанс. Последний тебе шанс. Говори, какое будь видео. Хорошим будь хорошим мальчиком. Не будь хорошим мальчиком. Говори, какое видео. Всё. Давай. Я будь хорошим мальчиком. Говори, какое видео, давай. Да выбери любой, как Как ты у Резов вообще да, успокоился. Как ты вообще, смотри, как осадили вообще, как холодной водой облили. Да. Ну, и все. Так что, какой, ручь. какой, какое видео, какое? Да, какой тебе понравится. Вот Понятно. и все. Помаши ручкой. Будь, будь, будь хорошим мальчиком, помаши ручкой. Или хвостиком, Конечно, чем хочешь будь. помахать. Пум. Просто <как> цикаво, друзья. Видео <как> два... Ой, ой, два месяца. А без звука. Класс. Здорово. Привет. Класс. Давно, привет. Тебя Давно, Давно тебя не видел. А что ты снял флаж? Почему снять? у тебя какой-то какой ковер на стене? Поменялось много чего. Или помещение другое? Там же, да? Просто снял. Понял. Просто снял, меня попросили пацаны не провоцируй, мы тебя уважаем, говорит, ценим, все нормально, ты не беспределишь, просто сними этот флаг, чтобы никого, ни людей не провоцировать. А где ты с ВСУшниками общаешься? Ну, тут где? Лично, типа? Лично типа? Не, в чат-рулетке я А, в чат-рулетке. А лично где общаешься, через телеграм или как? В Вайбер. Вайбер? И про что общаетесь, что рассказывают? В основном кидают вот это вот uh, видеоролики, там снимают новости, в основном вот такая вот. Меня И что, что там, там в роликах? Ну, новости, чисто новости по Украине. Шо, И что, шо что там же новости шо, расскажи? Ну, там группы. Группы кидают. Ну, а что пишут? Кто ну, а там? Пишут? Кто побеждает? Кто, кто, побеждает, кто побеждает, куда? Да. да никто не побеждает, как фронт идет, никто там не побеждает, ничего, тяжело. Тяжело, тяжело. Понял. Понял. Там ни о какой победы еще, даже и речи и не идет, потому что люди каждыми днями и та сторона гибнет. И это как-то пытаемся договориться друг с другом. То есть воевать Но и воевать еще. Воевать и воевать еще. Ну да, ну прекратить хотя бы на какое-то время, ну чтобы раненых хотя бы... Вот это вот, хотя бы это вот. Ну ты ж понимаешь, что да, будет, понимаешь, пауза, будет пауза, и вы, пауза и вы ж начнете россияне накапливать оружие. Накапливать оружие. Мы Украина это тоже, это на Украины, да, а знают, да, ну, знают, но Украины возможности меньше, Ну Ну так. Просто понимаешь. Знаешь, за что я переживаю? Как бы там. У вас Украину не отобрал, а он может за долги отобрать эту всю хуйню. Видишь, как он творит? Кто, Трамп? А я... Кто, Трамп? За Путина, да, он там ту, топит вся хуйня. Да он Путину продался. Путин да, ему помогал когда-то. Теперь отдает... Ну, Путин ему помогал, его, вот теперь Трамп да, отдает да, долги. А отдаёт он за, долги. За тоже. Ну, ты же знаешь, что держат, боронят Украину украинцы. Военные, а не Трамп. Нет, ну, да, если военные не трамп военные захотят, военные трамп, не ничего захотят не сделает. трамп ничего не сделает. Согласись. Согласись. Но будет сложнее Но с, сложнее с да. скажем так, с поставками, так, сложнее, поставки, с сложнее с логистикой. Но, Но все, все равно все украинские военные, военные решают, военные. а не Трамп. Ну, конечно, военные всегда решают. А, всегда. а то, что Путин ну, ресурсы то, что Путин хочет ресурсы, Трампу отдавать, то, что это за жесть? Я не знаю, как это назвать. Они только ну, говорят об этом. Ну ты же понимаешь, понимаешь, что это позор. Это показывает, что Россия, это показывает что Россия не вывозит. Слушай, да и Украина не вывозит. Так Украина с самого, украина начала, самого не вывозит. начала не вывозит. Она, она гораздо, меньше. гораздо она меньше. А Россия почему, а не, Россия не, не, почему не вывозит, почему если она гораздо больше? Понимаешь, украина всегда, украина всегда в, в, в роли дефицита и жертвы. А вот то, что большая Россия не справляется, вот это большая уже... Это проблема у... для, России. Ну, там, ты для России. пойми, объясню одно. Там же тоже не дураки, там профессионалы тоже воюют. И пойми это. Украинцы, и там профессионалов знаешь сколько на Украине. Конечно, на Украину, конечно. Про... конечно, я понимаю. Там же не Но дураки, я это же их учат, обучают этому. Согласен. Там не... Слушай, а если будут <реклама> в России выборы, ты за кого будешь голосовать? Это за кого будешь голосовать? Если в России будут я выборы. Я Я буду за Украину голосовать. Я еба. Понял тебя. Понял тебя. А вот это что? правильно. Вот это правильно. А знаешь почему? Скажи, ну, расскажи. На, Скажи, этой расскажи. Укра... на Украине на этой вырос. Это моя земля, это мой дом. Вот так вот даже. Мой вот дом даже. разбили. Мой мой так дом. Вот так вот. Вы украинцы и разбили. Ага. Но ты за ага. За Но ну ты за что? Украину. А? Ну ты за Украину. Но ты за Украину. Ну ты за Украину. Это мой дом, да. Я вырос. Понял тебя. Тот да. это ты и снял? Вот этот ты флаг и снял? Получается, российский. Получается, российский. Прям очень-очень да. да, сильно. Очень-очень сильно. Да. Я не хочу. Я не хочу нести за них ответственность. Да мне вон парень, ну, с пареньком встречался, с высовушником. Говорит, да переходи к нам. Пошел за водой. Вот мы, там ручей, мы набираем воду в бахлажках вот таких. Меня же свои отпи***т, говорит Коля. Вот тебя пили отпи... свои же, пацаны. А завтра, не дай бог тебе б... спину ну, или в живот тыхнут. На... Что ты потом будешь делать? Скажешь, что русские охуенные пацаны, говорит, прекращай, созванивайся, ты знаешь ВСУшников, связывайся и переходи, говорит, на нашу сторону. Говорит, они тебя убьют, раз такая уже малина пошла. Я буду, наверное, на сторону ВСУ переходить, потому что, ну, там реально издевательство уже пошло. Давай, давай. Вот это человека оно. Человека вот избить, это, ну, ненормально. Своего же. Своего же. Да. Слушай. Ладно Слушай. бы, я чужой был бы с ним. А то же своего же и отпинали бы. не за собачьи. Просто пошел воды набрать Ну, с Будунища был ну, это самое... Отак от. Так от. от, ми так от. Духали, То ми може наступного ми... разу українською мовою, мовою будемо з тобою мовою вже. Не, я Ні, Да, все, наступного разу будемо українською, будем українською мовою. Давай, до нових, Давай до нових зустрічей. А ти откуда вообще? Київ? Київ. Київ, Україна, Станіслав. Шумак. Ютуб канал. Ютуб канал. Да. Слышь, просто... Я тебя с кем-то перепутал. Ты извиня... Я извиняюсь за то это. Все, -то не, пытание. все... не пытание. Слышишь? Все на осенне какой-то ведет YouTube. Mm -hmm. Он бедным там помогает, знаешь. И ты на него так похож. Это самое, вообще. Вы как будто близнецы. А как, как называется? Так.